О, ты как раз вовремя. Я отправил 2 лучших рыцарей на переговоры с вождем орков. Они должны вот-вот вернуться. Проклятие, эти орки никогда не сдадутся. Тогда в атаку и уничтожим этих тварей. Запомни, Аркас, мы паладины. В своих поступках мы не можем следовать одной лишь мести. Позволив жажде крови затмить наш разум, мы станем такими же, как орки. Ты прав, Утор. Теперь, если у тебя еще остались силы, я хочу, чтобы ты возглавил эту атаку. Я? Ну, конечно. Я останусь здесь и буду охранять лагерь. Я не подведу тебя. Я знаю, мой мальчик. Опять работа? Не хватает золота. Да. Да, господин. Не хватает золота. Да. Чего? Да, господин. Я готов. Не нужно кланяться. Да. Не хватает золота. Хорошо. Во имя правосудия. За честь и Я готов. отвагу! Теперь я действительно зол. Опять работа? Я готов. Чего? Не хватает золота. Угу. Да, господин. Готов. Хорошо. Я готов. Не нужно кланяться. Отличный план. Поздно просить пощады. За честь и отвагу! Отличный план. Разумеется. Конечно. За моего отца! Не нужно кланяться. Да. Ну, я пошел. Во имя правосудия. Отличный план. Да, господин. Хорошо. Да. Где враг? Во имя правосудия. Готово. Опять работа? Чего? Угу. Свет дает мне силу. Где враг? Разумеется. За честь и отвагу! Отличный план. Конечно. Мы рады встрече, добрый человек. Хочешь поохотиться с нами? И какая же дичь нужна гномам в этих лесах? Мы ищем черного дракона. Говорят, что его кровь наделяет клинок силой огня. Если ты поможешь моим друзьям, мы с радостью поделимся с тобой добычей. Пожалуй, огненный клинок мне не помешает. Дракона, которого мы ищем, зовут Сиренокс. Теперь он не уйдет. Да, ваш бродя. Есть! Рота, подъем! Есть! Не нужно кланяться. Жду приказаний. Да, ваш бродя. Что прикажете? Где враг? Постройка завершена. За моего отца! Они получат по заслугам. Готово.
Разумеется. Да, сэр? Сделаю. Не хватает золота. Дайте Что цель. прикажешь? Во имя правосудия. Да, ваш броде. Что прикажете? Я служу свету. За честь и отвагу! Отличный план. Конечно. За честь и отвагу! Разумеется. Постройте готов? ферму. Конечно. Да, сэр? Иду. Да. Ну, я пошел. Постройте ферму. Чего? Угу. Опять работа? Ну, я пошел. Да, господин. Свет дает мне силу. Разумеется. Конечно. За честь и отвагу! Постройка завершена. Готово. Отличный план. Готово. Разумеется. Куда стрелять? Где враг? Дайте цель. Бью без промаха. Я служу свету. Что прикажете? Огонь! Во имя правосудия. Конечно. Отличный план. Бою готов? Да, сэр. Куда стрелять? Сделаю. Хорошо. Да. Опять работа? Хорошо. Не хватает золота. Готово. Да, господин. Не нужно кланяться. Во имя правосудия. Разумеется. Бою готов? Где враг? Во имя правосудия. Вы осмелились бросить мне вызов. С каждым поколением смертные становятся все более безрассудными. Конечно. Разумеется. Теперь мы отнесем его сердце гномам. Честь и отвагу! На нас напали! Да, ваше сельство. Будет исполнено. В атаку! Как скажете. Опять работа? Да, господин. Чего? Угу. Что прикажете? Рота, подъем! Да, ваш броде. Не нужно кланяться. Да. Хорошо. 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 Я служу свету. Отличный план. Не хватает золота. Во имя правосудия. Я перекую ваше оружие. Отныне оно будет разить врага огнем. Тишина. Готово. Где враг? Я служу свету. Где враг? Жду приказаний. Конечно. Во имя На нас правосудия. напали.
За честь и отвагу! Да, господин. Ого. Как скажете. К оружию! Глупец! Демоны придут с небес, и этот жалкий мир сгорит в огне. Так говорят колдуны из клана Черного Камня. Да, эту песню я уже слышал. Вас, орков, ничего не учит. Это был только призрак. Проклятие, чего они добиваются? Близится конец света. Пусть эта жертва смягчит гнев демонов. Безумные твари, вам никогда не уйти от... Убить орков! Уничтожить Где их враг? всех! За моего отца! Постройка Да. Хорошо. Вам меня не жалко? Свет дает мне силу. Отличный план. Исследование Да, господин. завершено. Ого. Ну, я пошел. Хорошо. Ну, я пошел. Хорошо. Где враг? Свет дает мне силу. Куда стрелять? Да, ваш броди. Есть! Готово. Где враг? Что прикажете? Не нужно Дайте кланяться. цель. Свет дает мне Что силу. прикажете? Во имя правосудия. Конечно. За честь и отвагу! Дайте Постройка завершена. Цель! Я служу свету. Отличный план. Да, сэр. Не нужно кланяться. Что прикажете? Я служу свету. Куда стрелять? Свет дает мне силу. Разумеется. Что прикажете? Во имя правосудия. Отличный план. Дайте цель. Не нужно кланяться. Что прикажете? За честь и отвагу! Куда стрелять? Я служу свету. Дайте цель. Сделаю. Не нужно кланяться. Да, сэр. Ты справился, мой мальчик. Люди запомнят эту победу. Не знаю, Утор. Орки приносили в жертву крестьян. Похоже, они пытались призвать демонов. Орки цепляются за старые традиции. Но мы победили их демонов давным-давно. Возвращаемся домой. У нас был тяжелый день.